меня поздравить поймал я только что сигнальчик где-то больше чем на полуметра. чуть обкопал и там оказалась каска и рядом была гильза румынская скорее всего каска тоже румынская сейчас будем проверять вот миапаратик, вот ямка вот гильза которая была рядом, немецкая. До да, К-98. А вот сама прелесть. Прелесть. Так, сейчас покажу. Блять, земля посыпается. Вот, короче, она. Еще и краски, походу. Не знаю, видно, не видно. Ну вот касочка есть. Сейчас малюха на паузу. Сейчас попытаемся ее поддеть. О, есть. А ну чья касочка? Фу. Вот она красавица. Земелюшки. Румынская, да, румынская. Румынская касочка. О! О, ты шо, у нашей украске Да, ты шо. Ух, ты читаешь немецк, Нет, это и косне обычно продырявлено. Вау, я так уж и не находил. Подшлемник интересно, есть или нема? Вау, подшлемник был. Вот он кожа осталась. Вот еще кусочек подшлемника. Вот такие вот материалы в те времена использовали. Вот такая вот касочка. Я даже такую и не находил никогда. Я даже не... Вот это походу передок был. Тут походу кокарда цеплялась. Но и мая Интересно, интересно каска Такая хабарная, в краске зеленый Класс Так что, ребята Кому не лень, подписывайтесь Будут следующие выпуски Так, а что там у нас еще есть? Может еще что-то есть? чисто сигнал был как на каску Но хрень его зна. Ладно, всем дякую.